По улице моей который год звучат шаги. Мои друзья уходят. Друзей моих медлительный уход в той темноте за окнами угодит. Запущены моих друзей дела. Нет в их домах ни музыки, ни пенья, и лишь как прежде. Девочки дега голубенькие оправляют перья. Ну что ж, да не разбудит страх вас беззащитных среди этой ночи. Предательство, таинственная страсть, друзья мои, туманят ваши очи. О, одиночество! Как твой характер крут, посверкивая циркулем железным, как холодно ты замыкаешь круг, не внемля уверением бесполезным. Так призови меня и награди. Твой баловень, обласканный тобою, утешусь, прислонюсь к твоей груди, умоюсь твоей стужей голубой. Дай встать на цыпочки в твоем лесу, на том конце замедленного жеста, найти листву и поднести к лицу, и ощутить сиротство, как блаженство. Даруй мне тишь твоих библиотек, твоих концертов строгие мотивы. И, мудрая, я позабуду тех, кто умерли или доселе живы, и я познаю мудрость и печаль, свой тайный смысл. Доверят мне предметы. Природа, прислоняясь к моим плечам, объявит свои детские секреты. И вот тогда из слез, из темноты, из бедного невежества былого, друзей моих прекрасные черты появятся и растворятся снова.